Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма Народна Армія. У ці весняні дні ми згадуємо тих, хто боронив рідну землю у Другій світовій війні і загинув у цій боротьбі. Тих, хто тяжкою працею і ціною власного життя і здоров'я наближав такий довгоочікуваний і дорогоцінний мир у Європі. Однак сьогодні ми знову змушені зі зброєю в руках боротися проти загарбника і окупанта, проти неправди і підлості, з якою руський мір йде до нашого дому. Ми не дозволимо новій імперії забрати нашу свободу і незалежність. Ми не пробачимо агресору наших вбитих побратимів, спалені міста і села, зруйновані людські долі, сльози вдів і сиріт. Ми вистоїмо у цій боротьбі і збережемо нашу країну, де будуть жити вільні і сильні люди. У сьогоднішній програмі мова буде йти про тих, хто сьогодні, як і багато років тому, боронить Україну від навали загарбників. Лави Збройних сил України продовжують поповнюватися добровольцями, які після тривалої участі у бойових діях на сході нашої країни вирішили вкласти контракт і таким чином легалізувати свій статус. Один з них командир грузинського національного легіону Мамука Мамулашвілі, котрий з 2014 року бере участь у бойових діях на Донбасі. Я вам розкажу історію, як це все починалося. доволі інтересна думаю. Я сам президент смешанных единоборств национальной команды Грузии. Вот. Когда Майдан только начался, мы были на Кубке мира в Азербайджане. Ходил Кубок мира по смешанным единоборствам. Вот. И украинская команда не смогла там участвовать. Я уже понял, почему она не смогла там участвовать, потому что в стране уже был хаос, в принципе, и страна боролась за свою независимость. Вот. Мы получили там три медали на Кубке мира и вышли с украинскими флагами. Я попросил своих ребят, чтобы они вышли, выразили э, э, помощь свою Евромайдану э, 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 и людям, которые сегодня боро тогда боролись за независимость Украины. Вот тогда в принципе все и началось. Но Украины грузинской довольно большие корни, скажем так, я сам видел, как украинские бойцы на uh, Умсов было такое подразделение, тогда они помогали в 90-х годах uh, в Абхазии uh, в том же самом uh, против агрессора и Абубанда Вот. И uh, мне тогда было 14 лет. Мне это очень хорошо запомнилось. Я помню эти украинские лица и uh, помню разговоры, как мы на них надеялись, скажем так. И решение мы приняли очень легко помочь Украине. С самого начала легион не был таким большим, скажем так, там было всего несколько человек идеологически настроенных, моих единомышленников, с кем вместе мы приехали, как сказать, и уже начали напрямую принимать участие в этом действии. Это было с самого года, с апреля прошлого года. Ну, сейчас вы уже имеете легальный статус? Сейчас имеем легальный статус, но ну, благодаря людям, которые нам сочувствуют, скажем так, потому что нам не настолько и, в принципе, совсем не важно получать здесь зарплату я это не раз говорил уже, общаясь с людьми, в принципе, то, что было нам важно, это помогать и быть как-то легально украинской армии, потому что у нас были проблемы с оружием, были проблемы с продовольствием. Ну, конечно, нам помогали единственные, кто нам помогал, это волонтеры. Хочу сказать им свою благодарность. Вот и сегодня мы так, представляем украинскую армию, я надеюсь, мы хорошо ее представляем и с хорошего ракурса. Вот много таких людей, как вы, приехали помогать нашему государству бороться с агрессией. Вот скажите, вот с вашей точки зрения, почему столько симпатиков у Украины? Войне. Я думаю, люди рационально мыслящие очень хорошо понимают, что сегодня происходит и с чем сегодня приходится бороться в Украине. Я сожалею, что вот этого общего сознания не было в 90-х годах, когда была борьба Грузии против России. Я бы прямо так и назвал эту борьбу. Но сегодня очень много государств и очень много людей приняли, поняли, почему Украина сегодня борется и за что сегодня Украина борется. Я думаю, это образовало общее сознание того, что надо помогать сегодня украинцам. Я бы сказал, что в Украине проходит последняя линия между цивилизованными людьми и варварами, которые хотят отнять чужое. Вот. И не только я, а вот вы видите добровольцев в наших видах, что из них из Европы, Соединенных Штатов, они очень хорошо это понимают. Я очень тщательно... Провожу с ними разговоры, пока я их себе принимаю, потому что мне реально интересно, почему они сюда приезжают. Вы сами видите, что они ни за что бы не приехали сюда зарабатывать, так как мы никак не сможем сравнить экономические показатели Соединенных Штатов с карами и Украины сегодня. Вот. и Мне всегда интересно, что их мотивирует, почему они здесь. Я провожу, можно сказать, разговоры часовые, несколько часов мы с ними общаемся, и я пытаюсь понять, почему они здесь. Эти люди так идеологически настроенные и хотящие помочь Украине. На вашей родине тоже была война и тоже спровоцирована российской стороной. Что было общего в преддверии этой войны и в ее начале? если проводить параллели, скажем так, она не была провоцирована, и здесь она не только провоцирована, здесь Россия со всей своей военной ночью принимает очень активное участие в войне, скажем так, в интервенции Украины. то же самое было и в Грузии, но это было тогда, когда, скажем так, вот пространство не было намного, но это так развито, как оно развито сегодня. Вот, и очень трудно было УЗИ довести до цивилизованного мира, хотя очень многие политики это понимали. Но, о, о, до простых людей было очень трудно довести, о, донести то, с чем нам пришлось столкнуться тогда. И то же самое сегодня, конечно, же происходит в Украине. Это хорошо организованная армия, уторглась в суверенное государство. Как вы считаете, с какими целями? Оккупировать. Очень большое слова. Россия приехала сюда оккупировать и поработить как-то украинский народ. Фибертариалистическая политика России не спадала вот, особо, даже после разрушения Советского Союза. Вот, был какой-то промежуток, когда они просто немного расслабились. Сегодня они стараются возродить Советский Союз, возродить тот монстр, который порабощал 270 лет. Да, и, наверное, вот те достаточно успешные реформы, которые грузинское государство провело в очень быстрые, быстрые сроки, темпы. тоже было одним из ну, факторов, который повлиял на агрессию. Ну, ну да, в принципе, в 2008-м Грузия, можно сказать, была на пике своих, так сказать, своего возрождения. Как раз, вот, ну, конечно же, об этом знала и Россия. Россия не хочет иметь... С собой возле себя показатель того, что люди могут цивилизованно жить, что они могут жить без коррупции, что они могут жить без империи. Вот. И, конечно же, Россия прямо, она долго планировала, и на пике так сказать, экономического возраста она начала войну с Грузией, прямую интервенцию с еще большей силой, чем они используют здесь. Потому что в Грузии была использована авиация всей ее мощью. И несмотря на их новейшие технологии, грузинская армия сбила порядка 12 русских истребителей, новейших. Так что тех истребителей, которыми они очень гордятся. Вот. Я думаю, это был показатель того, что даже маленькое государство незначительное, скажем так, для России оно может очень эффективно сопротивляться, не говоря уже о Украине. В Украине Россия потерпела колоссальное поражение. В России, Россия в Украине поняла, что она выдохлась. Вот что самое главное. И в, России, в Украине все остальные государства поняли, насколько коварна сегодня политика России. Вы имеете опыт работы в грузинском правительстве. Вот что с вашей точки зрения, с экспертной точки зрения. Вот, какие реформы должны быть проведены в Украине, вот, что говорится прямо вот сейчас. Я думаю, без реформ то, чем занимаемся мы сегодня на прямой линии фронта, я думаю, Украина не сможет выйти из кризиса, ни политического, ни экономического. Сегодня Украине нужно новое мышление, сегодня Украине нужны новые силы. И эти силы у нее есть. Просто надо дать этой молодежи, этим людям размах и дать показать себя. То, что пытаются сегодня заблокировать старые бюрократы, скажем так. И очень трудно, конечно, сломать этот аппарат. Первый шаг Украина сделала тогда на Евромайдане, но сегодня, я думаю, не меньшая борьба нужна для того, чтобы темп продвижения вот этого всего просто не спадал. Думал, надо дать волю людям, которые получили западное образование, европейское образование, чтобы они смогли помочь своей стране. К сожалению, сегодня это происходит очень редко и в очень редких случаях молодым людям дают такую возможность. Но я надеюсь, что Украине надо еще бороться. Надо бороться с той бюрократией, которая прогнила и никак не хочет дать дорогу молодежи. 93-я окрема гвардійська харківська механізована бригада днями відсвяткувала 73-ю річницю від дня свого створення. Бойова історія частини розпочалася 10 травня 1943 року, коли було завершено формування 93-ї стрілецької дивізії, яка брала участь у боях на Курській дузі, форсувала Сіверський Донець, визволяла Белгород та Харків, звільняла Донбас, брала участь у Корсунь Шевченківській операції, звільняла Румунію та Угорщину. Австрію та Чехословаччину наразі військовослужбовці бригади знову стали на захист батьківщини. Від початку антитерористичної операції бригада пройшла складний бойовий шлях, визволяючи рідну землю від сучасних окупантів зі Сходу. Добропілля і Карлівка, Піски і Дебальцеве, Іловайськ та Авдіївка, Опитне і Донецький аеропорт ось не повний перелік місць, де відзначилась частина. На этом я с вами прощаюсь и желаю сильного здоровья, мирного неба. Передачу провів старший лейтенант Романов.